Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что стучит, гремит. Стучит, гремит. Пришло время собирать урожай. На пороге счастья, и вы будете долгожителем. Что по сердцу? А по сердцу какое-то изменение идет, причем вам предки рода это посылают. Да, видите дерево, предки рода. Говорят, вы уже не верите, разочарованы. Но к вам идет верный, преданный человек очень. Возможно, друг из прошлого. Может быть, вы поссорились. Человек вам предложит что-то новое, новое начало, новые важные события в вашей жизни, ключевые в том числе. Вы вообще добьетесь очень многого, и вас ждет успех, честь, слава. Но говорят, вот будьте умны из-за прошлых ситуаций, не рассказывайте. Вас ждет счастливая жизнь, вы еще этого не знаете. Пиши, принимаю. Также подписывайся. Благодарю вас за донаты, за поддержку, за лайки.